У руководителей спортивных школ республики есть серьезные претензии к качеству подготовки молодых кадров. Начинающие тренеры, которые приходят в ДЮСШ, дают лишь азы уроков физкультуры, в то время как главные требования к наставникам – это высокие результаты на региональных и российских соревнованиях. Кадровые проблемы спортивной отрасли региона обсудили сегодня в Госсовете Коми. Депутаты-единороссы, руководители профильного ведомства и директора спортивных школ говорили о том, как можно решить проблему. Предложение выслушала Виктория Палкина. В Коми не хватает тренеров-преподавателей, точнее специалистов, у которых есть профильное образование. В общем числе спортивных наставников их не больше 30%. Раньше на это закрывали глаза. Но уже со следующего года наличие диплома станет обязательным. Спортивное агентство Коми совместно с Минобразом уже разработали кратковременные курсы повышения квалификации. Впрочем, кадровую проблему они решат вряд ли. Нужно омолаживать нашу отрасль, достаточно много уже в возрасте тренеров. Наша отрасль, к сожалению, не попала в майские указы, поэтому у нас по зарплате тоже есть вопросы небольшие. Необходимо повышать заработную плату, потому что очень многие уходят в то же образование. О кадровых проблемах говорят на открытии каждого нового спортобъекта. Наставников долго искали для бассейна в Емве и крытого катка в Печоре. По словам руководителя профильного ведомства Степана Чуракова, проблему нужно решать совместно с представителями спортивных федераций. Помочь готов и Сыктывкарский гуманитарно-педагогический колледж. Сегодня здесь готовят только учителей физкультуры, но уже через год могут открыть дополнительное направление. Есть предложение в 2016 году организовать целевую группу совместно с агентством по физической культуре и спорту именно по подготовке студентов по квалификации, которые будут получать квалификацию педагог физической культуры и спорта, которая предполагает в том числе работу в перспективе судьями, тренерами и другими специалистами отрасли физической культуры и спорта, которые в настоящее время требуются в республике. Самая сложная кадровая ситуация сегодня в Печоре. Здесь на одного тренера приходится больше 600 воспитанников, при норме в 350. Остальные муниципалитеты отстают по отдельным видам спорта. В Усинске, например, некому готовить футболистов. Нам пришлось отказаться от услуг тренера-преподавателя, который просто-напросто не успевал выполнять тот объем работы, который перед ним ставили, и, соответственно, не выполнял наши задачи. И начали заниматься поиском другого специалиста, который мог бы работать с группой ребят. К сожалению, наши, скажем так называемые поиски как раз не увенчались успехами. Еще одна задача – не просто обучение тренеров для школ, а повышение их уровня. Для этого наставникам из сельских муниципалитетов предложили проводить дистанционное обучение и сборы с привлечением российских мастеров. Пора бы организовать конкурс профмастерства, говорят сами тренеры. Борьба за звание самого-самого всегда подстегивает молодежь к новым достижениям. Виктория Палкина, Владимир Шишкунас, телеканал Юрган.